Приятной поездки. Парк 30-летия Победы. Следующая остановка – школа. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендую не передвигаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Школа. Следующая остановка – метро Пражская. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай их, сообщайте водителю. Метро Пражская. Следующая остановка – улица Красного Маяка, дом 4, по требованию. Для выхода на остановке нажмите кнопку на поручни. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную социальную или банковскую карту к валидатору. Убедитесь, что на экране загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Следующая остановка – Чертаново Центральная. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендуем не передвигаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Чертаново Центральная. А сердце качает. Следующая остановка – Чертаново Центральная. Вот у меня вот здесь не кажется.
Следующая остановка – Днепропетровская улица, дом 18. Завтра я не знаю, поеду вот это. Завтра просто покупать, я там это возможно. Завтра надо будет. Не наш. Давай сейчас выйдем там. А тут рядом. Одно остановка. Так, как это смотреть? Днепропетровская улица, дом 18. Следующая остановка – Битцевская аллея. Битцевская аллея. Следующая остановка – Днепропетровская улица, дом 31. Днепропетровская улица, дом 31. Следующая остановка – дом учителя. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендуем не передвигаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Дом учителя. Следующая остановка – Днепропетровская улица, дом 17. Днепропетровская улица, дом 17.
Следующая остановка – Днепропетровская улица, дом 13. Днепропетровская улица, дом 13. Следующая остановка – кинотеатр «Ашхабад». Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендуем не передвигаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Кинотеатр «Ашхабад». Следующая остановка – поликлиника.
Следующая остановка – Сумской проезд. Сумской проезд. Следующая остановка – Верхний Чертановский пруд. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендую не передвигаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Верхний Чертановский пруд. Следующая остановка – метро Чертановская. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай их, сообщайте водителю. Метро Чертановская. Следующая остановка – Симферопольский бульвар. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную социальную или банковскую карту к валидатору. Убедитесь, что на экране загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
Симферопольский бульвар. Следующая остановка – Артековская улица. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендуем не передвигаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Артековская улица. Следующая остановка – метродепо Замоскворецкая. А ключи там на жизнь, там в шкафу, там сама. Метродепо Замоскворецкая. Следующая остановка – метродепо Замоскворецкая. Метродепо Замоскворецкая. Как вы волшебились, когда не ждешь? Следующая остановка – Варшавское шоссе, дом 90. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности
Рекомендуем не передвигаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Варшавское шоссе, дом 90. Следующая остановка – метро Варшавская. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах не трогай. Сообщайте водителю. Метро Варшавская. Следующая остановка – Болотниковская улица. Пожалуйста, при входе приложите свой билет, безлимитную социальную или банковскую карту к валидатору. Убедитесь, что на экране загорелся зеленый сигнал. Спасибо. Приятной поездки. Будьте вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Болотниковская улица. Следующая остановка – театр Шалом. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендуем не передвигаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Театр Шалом. Следующая остановка – Симферопольский бульвар.
Симферопольский бульвар. Следующая остановка – Криворожская улица. На следующий я вам уже метро. Здесь сейчас 965, там Криворожская улица. Следующая остановка – учебный комбинат Мосгортранс.
Хлебный комбинат Мосгортранс. Следующая остановка – Криворожский проезд. Во время поездки держитесь за поручни. Для вашей безопасности рекомендуем не передвигаться по салону при движении транспорта. Дождитесь его остановки. Криворожский проезд. Метро Нагорная, конечная,